Всем желаю доброго дня! Добрый день! У нас сегодня такой серый день, але это ничего. Смотрите, как все бухает. Какая крапива квітне. Крапива в цвету, и не только. Так, я вышла пройтись сегодня. Немного деревьев для костра класти. Лезать у нас теперь же есть это барбекю, можно делать кострик. Хотя это оно не наш, тут брать не может. Но все равно зауважит и можно, что они классные для костра. Так, значит я вышла, я хочу этого найти. Мохали снова. Если так взять, и ты тут и аж до лесу. Не знаю, у меня трохи голова болит сегодня. Я делала шапку, чтобы согреть. Но ну, ну так и прохладный. Шапка он все в шапках уже будет. Но я делаю, можно что -то... Муха замерзла. Все квитные Больно квитки. И мне треба найти мха для своих орхидей, которые уже давно, можно сказать, гыгнули. Но я их продолжаю реанимировать. Иногда, кажется, выкинь и все не забудь. Эти ну, я еще им даю шанс. Там, если она уже распалась на листья, и листья уже все, то, да, а тихо-то все продолжаю. Это самое, или реанимировать. Прочитала где-то это самхом, кто-то их запихивать, в дырочки делать, эти пластиковые накрывать. Значит, не мха найти, и там будет видно. Вот наши знакомые деревца. Какие они фотогеничные. Вот эти все деревца, их завжды все фотографуют. Они так видображаются у воде. Так, пришел дождь. Не то, что дождь, а почало моросытый. Я вся уже мокрая. Так что опять сегодня мне не удастся найти мха. Хотела пройтись до леса, но нет. Не тот день. Ну, дивиться, бачите, как гарно. я стою на этом волнорезе. Вот этот волнорез. Вот эта штучка, она выглядит из воды, когда у нас повень. На этом волнорезе очень хорошие фото когда солнце сходит. У нас солнце сходы. вот там. И тут фотографии невероятные. У нас есть тут фотограф. Женка. Она постоянно публикует эти свои фотки. Это утро. Утро. качки плывут. Вот эта вода красивого. Такого красивого розового цвета. Так, ну сегодня не красиво никакого, но все равно тут какая-то есть шоссе, какая-то эстетично на салуда такие. Так, я шукаю мух. А Катечка тут перечекала дождь. Ну, я и все испортила. Гарно. Так, ну ладно, да не мух. Мух там растет, вот там беля воды. Но я, мы ж так не будем делать. Настолько рискованные Пішов дощ ще сильніше. Ну, я ще подивилась, буде дощ, ні не буде. Так, де тут мох? Я хотіла мох, там такий у лісі гарний мох. Взяла велосипед. Тобто не взяла, взяла ключі, все там, що треба того велосипеда. Пришла, все упаковала, воду поставила, что там я беру с собой всегда. все это ножик, и для мох доставать, острю, а батарея у меня на зарядке дома, ну короче вертаться это короче я без, без велика думаю, ну не судьба. Так, что тут у нас, давите, какие так моха, мох есть, но в таких местах, что лучше не надо. Так, ладно какое суперовское местечко. Я нашла перед дыровом. Всегда, конечно, оно занято. Тут у нас рыбаки. Вот тут садишься ты как в этом в театре, и все перед тобой тут происходит. Ну, это как гарная погода, тут всегда занято. Это местечко, какой широкий. Де... Дождь пошел дерево дерева То поля. Пахнет. Так, ну ладно, пошла? Я не могу. Ма... до свидания. До свидания. А это что? Черноплотная, смотрите. Черноплотная. Пахнет все хорошо. Но серый. Ну все, Так, все, пошла я в зворотному напрямку. Ха, нема.